Здравствуйте, с вами компания Fairway, и сегодня мы хотим вас познакомить с новинкой 2024 года Fairway Tango. Мы ее сегодня затопим, покажем, как она регулируется, расскажем о технических характеристиках и о конструктивных особенностях. Ну, давайте начинать. Давайте изначально рассмотрим внешний вид отопительного прибора. Дизайн очень схож с печью Верты, который вышел у нас в 2023 году. Главные отличия идут то, что ребра расположены у Верты вертикально, у Танго горизонтально по кругу. Печь стоит на высоких ножках. Длина их составляет 22 сантиметра. За счет этой длины ножек у нас будет большая воздушная прослойка, пол не будет сильно нагреваться, но мы все равно рекомендуем ставить печь на негорючее основание. Сверху у нас расположена плита без варочной поверхности, но все равно вы можете поставить небольшой чайничек либо турку. Также тут расположен патрубок дымохода диаметром 150 мм с возможностью подключения задней стенки. Сзади откручиваете заглушку и меняете с патрубком местами. На передней стороне у нас расположена дверца, которая занимает всю переднюю часть, грубо говоря. Также мы тут можем заметить регулировку подачи воздуха, которая регулируется, по сути, у нас за дверцей. Просто у нас выведен через специальную прорезь сам рычаг. Снизу у нас идут две регулировки, отвечающие за подачу воздуха на вторичный дожик, это правый рычаг, и левый рычаг отвечает у нас за подачу воздуха на колосник. Тут у нас также расположена ручка открывания дверцы с упором. Открываем дверцу, и тут мы можем увидеть по периметру самой дверцы расположен шнур и по периметру самого стекла. Стекло крепится у нас на 4 язычка, 2 сверху и 2 снизу. Переходим теперь к топке. Топка у нас имеет футировку в виде вермикулитовых пластин. Расположены у нас по бокам задняя часть, и также у нас пламя-гаситель сделан из вермикулита. На задней стенке мы можем увидеть отверстие, которое отвечает за подачу воздуха на вторичный дожик. Мы говорили про рычаг. Мы во время горения как раз и увидим, как он работает. Снизу также вермикулитовая пластина идет и чугунный колосник. Давайте замерим его. Размер его идет 19,5 на 19,5 квадратный. Установим его обратно. Спереди, на передней части у нас встречает ограничитель дров. Достаточно стильный дизайн, сдержанный. Снизу у нас идет зольный ящик, который идет с комплектацией. С варочкой термостойкой и с паспортом. Также тут идет наклейка с характеристиками. А теперь давайте приступать к растопке печи. Но прежде чем приступать к растопке, нужно действовать по рекомендации. Нужно ослабить крепление керамики, что мы сделаем, и удалить данную наклейку. Давайте приступим. Получается, нужно слегка расслабить язычки. Получается, делаем мы это для того, чтобы при сильном нагревании металл имеет свойство расширяться. И чтобы он не раздавил стекло, и стекло у нас не лопнуло, нужно произвести данные действия. Все. Стекло мы расслабили, теперь нужно удалить наклейку. Это нужно для того, чтобы, если мы не сделаем это до растопки, у нас клей впечется в само стекло, и его потом нужно будет удалить. У нас останется такое неприятное пятно на нем. Для того, чтобы удалить наклейку, мы подденем ее ножом.
остатки клея мы удалим обезжиривателем. Все, стекло у нас чистое. Сейчас у нас выветрится немножко обезжириватель и приступим к самой уже растопке. Приступаем к закладке дров. Получается, ширина и глубина топочной камеры составляет 28 сантиметров. Дрова у нас идут 30, и поэтому будем укладывать их вертикально. Сначала будем закладывать щепу. Разжигать это все будем горелкой газовой. Обязательно проверьте, чтобы открыт был шибер. Дымоход у нас еще холодный, видно небольшое выделение дыма из печи. Прикроем дверцу для того, чтобы у нас немножко прогрелся дымоход и пробил воздушную пробку. Щепа у нас схватилась, и мы доложили небольшое количество дров. Печь оставляем в таком режиме на некоторое время, чтобы у нас запеклась эмаль, и обязательно это использовать в длительном режиме, таком щадящем. Сильно подачи мы не открываем, дабы не пережечь саму печь. И ждем, пока эмаль запечется. На этом пока заканчиваем. Будем докладывать постепенно дрова. По эмали мы покажем, как она будет обгорать, сколько дыма будет выделять сама печь. Обязательно печи делайте в хорошо проветренных помещениях, либо на улице. Хоть печь Fireway запекается изначально на производстве, но это первоначальная закалка эмали идет. Чтобы окончательно эмаль запеклась, нужно ей дать хорошую температуру. Тут вы можете увидеть, что происходит запекание эмали. Но как мы можем убедиться, что первичное запекание у печи есть, так как и дыма достаточно мало. Пожалуйста, оператор, покажи топку. У нас идет интенсивное горение, но все равно дыма достаточно мало. И запах, что примечательно, не едкий у нас идет. Печь у нас вышла в рабочий режим. И давайте приступим к регулировке. Обязательно взаимодействовать печь в перчатках, в крагах, дабы не обжечь руки, не оставить себе ожог. Изначально перекроем вторичную подачу. Мы можем увидеть на камере, на видео точнее, вы можете увидеть, как она работает. Вот эта полоска, вот эти факелы, как раз она. Мы ее перекрываем. Моментальным отклик мы можем увидеть. И опять откроем. Также моментально срабатывает. Мы ее перекрываем полностью и перекрываем подачу воздуха на колосник. Угу. Сейчас мы можем увидеть, что воспламенение огня идет только сверху. Это у нас осуществляет именно подача воздуха на стекло. Теперь перекроем и ее. Красивое мерцание можем наблюдать. Через подачу воздуха все равно небольшой воздух поступает у нас в топку, и можно перекрыть шибер. Красиво, да? И теперь откроем подачу воздуха на вторичный дождик на процентов 50. Даже полностью откроем. Красивая вспышка была. Ну,
так не рекомендуем делать, это не совсем безопасно, потому что когда мы перекрыли подачу воздуха в саму топку, у нас скапливается газ. И когда мы открываем эту подачу, большой поток кислорода воспламеняется вместе с газом, и происходит такая вспышка. При сильном скоплении газа, при большом скоплении газа в самой топке можно даже иногда выбить стекло, так как давление очень большое будет. Мы открыли полностью шибер и открываем все задвижки, чтобы вернуть печь в исходное состояние. По итогу печь получилась достаточно очень герметичная. Что можно заметить, скорее всего, это связано с тем, что у нас изначально при закладке лежала полено рядом с стеклом. И в этом месте, на камере не знаю, будет видно или нет, появился небольшой кружочек сажи на стекле. Но этого ничего страшного. Всегда старайтесь укладывать дрова до именно ограничителя дров, чтобы дым не захлестывал именно на само стекло, чтобы такого эффекта не создать. В общем, если вам понравилось это видео, понравилась эта печь, ставьте лайки. Можете перейти на наш сайт официальный Fireway и заказать печь. Всего доброго, подписывайтесь.